нравится. Ладно ты, что ты меня ненавидишь? Очень ограниченное пространство. Ну сейчас, дайте. О, давай, вылазь сам. Чего ты? Смотри, у него Она ноги присела прям туда. чистенькие. Вот, молодец, давай. Ну вылазь ты. А вы Подразни его перчаткой, да. Давай. Все, переноску. А что ты орешь-то? Ну ладно, не буду я сверху, хорошо. Лапы держи ему и вытяни за лапы. Иди. О, все, да? Операция кот. Ну что, он живой? Он чей-то, нет? У него хозяин есть? А, я думала, он тоже. На пол поставь. На пол поставь. Я думала, он тоже. Конечно. Давайте позвоню, там мы достанем. Смотрите, он вообще послушный, в принципе.